Привет, друзья! Мы в Египте отдыхаем. Сейчас утро, поэтому я еще такой немножко не проснувшись. Смотрите, какая красота у нас тут, прямо вид с балкончика. Море видно. Отель вообще очень классный. Называется Dreams Beach. Как-то дошли руки что-то снять. Это наш номер. Бардак немножко. Но у нас все каждое утро убирают. Лиза куда-то прячется. Все, Лиза, let's go to на море. Идем на пляж. У нас номер 1204, так что приходите в гости. Солнце шпарит сейчас прям конкретно. Здесь очень красиво. Там лобби находится. Так, вы видите фонтанчик. Очень красиво, цветут цветы. Смотрите, какая здесь территория красивая. Бассейны. Правда, это, скажем так, холодный бассейн, они сейчас не работают. Но внизу есть теплый бассейн, там где Анна Елизавета Лосновка сейчас все время проводит. Блин, я все время хочу перейти на украинскую мову. Сейчас я вам покажу виды, какие здесь красивые. Потому что мы находимся в данный момент на возвышенности. Пляж внизу, под скалами. Сейчас даже с утра, кажется, температура где-то плюс 25, не меньше. Днем до 30. Мы в первый день, когда приехали, море было спокойно. А сейчас немножко оно, конечно, волнуется. Я забыл тапочки Анны Елизаветы специальные, типа калоши такие, для входа в море, для того, чтобы она не поранилась об кораллы. Вот там, правда, понтон такой достаточно не проблемный, кораллов на нем нет, но она все равно боится без тапочек заходить. Поэтому мне пришлось возвращаться в номер сейчас за этими тапками. Вы пока можете созерцать красоту и величие Красного моря. Солнце слепит, и я практически ничего не вижу, что снимаю. Смотрите, как красиво. Легкий ветерок, солнышко. Что нужно для рая? Вот отсюда очень красивый вид. Частично видно. Все, погнал я за тапочками. Опа, что это за птица? Интересно. What is birds? Aborden. It's Arabic. The Arabic name. Okay. Thank you. Это, короче, он косит газоны, и они что-то там едят. Жучков, паучков. Сейчас жарко, капец. Вы можете увидеть, как я вспотел. Так. Тапки. Сейчас покажу, какие тапки она использует. Так. Ага. Это мои зимние башмаки. А вот такие тапочки, короче, для ныряния в море. А здесь рисует, опа, заело что-то. Здесь художник рисует на заказ всякие рисунки. Это местные аборигены. Доброе утро. Быть всем мелким и кто боится
Да, Нарис? Здесь красиво вот так. Я думаю, вам понравились виды. Комментируйте, как вам нравится здесь, не нравится. Я иду в море. Ти що, боїшся? Тут та риба, яка всіх кусає. Де? Вона не кусає, то просто там на пірсі декілька рибин, які сильно виділуються. А вдруг це вона приплила? Ні. Вона сюди не приплила, тому що там є з ким грати. Ти зараз знімаєш та відео. Тут двойна функція зйом, можна фотати і знімати. Такая столовка у нас, полно детей, отдыхающих, там шведский стол, насыпает себе всякую еду, а я вот, короче, кучу овощей взял, рыба и овощи, это самое любимое мое блюдо. И, кстати, вот такие вкусные лепешки здесь есть. Анализа какие-то тортики взяла себе, там рис, тоже овощи, и пошла еще мясо себе какое-то взять. Бар. Здесь еда, куча всякой еды вкусной. Тоже мясо, рыба, ее, наверное, съели, соусы всякие. Сейчас после обеда мы идем в теплый бассейн, вернее, Анализа идет, а я пойду еще в море. Ей холодно, поэтому она будет там греться. Ну, при температуре плюс 25, кое-кому холодно. Смотрите, какая красота. Мы немножко с другой стороны, потому что я показывал вам вот там экран. Сейчас мы идем, короче, немножко в другую сторону. Сейчас увидите вид. Корабли плавают прогулочные, яхты. Вот здесь. И бассейн вон там внизу. Там детский есть. Как бы взрослый. Детский немного теплее. Вот мы возле бассейна уже. Анализа пошла. Анализа, де твій загар? Як в стиле жабки. С Анализой в рыбном ресторане. Сейчас нам принесут что-то очень вкусное.
Здесь непринужденная романтическая обстановка, теплая погода. Короче, это типа открытая терраса возле моря. Белый лейбл. Спасибо, что он не... Фотографирую $10. Ага. Тают на ветру, и что? Мы разлетаемся на миллионы осколков. Я тебя нашел из тысячи диких лун. Мне нравится столько, мне нравится дорога, пульс. Мне нравятся твои облака. Мне надышаться столько им, ну и пусть. И этот волшебный закат. Они думали, мы упадем, океанами стали мне нравится, нравится, друг для друга с ума сойдем. Поцелуй, ведь без тебя мне не справиться. Они думали, мы упадем, океанами стали мне это нравится, нравится, друг для друга с ума сойдем. Поцелуй, ведь без тебя мне не справиться. Дышать тобой мне бесконечно хочется. И мой огонь, он никогда не кончится. Держи меня, мне без тебя не справиться. Сгорать дотла в твоих руках мне нравится. Они думали, мы упадем, океанами стали мне это нравится, нравится, друг для друга с ума сойдем. Поцелуй, ведь без тебя мне не справиться. Поцелуй, ведь без тебя мне не справиться. Океанами стали мне это нравится, нравится. Я тебя нашел.
От ми на верблюдах їдемо. Наліза, як тобі? Гав-гав-гав.